Здравствуйте, снова на канале Исцеляющие молитвы. Говорила уже про коронавирус, как лечиться, да? Всем рассказывала. Сегодня хочу поговорить про лечение бронхита и астмы и при лечении кашля. Лечение бронхита. Старинное средство русских знахарей от бронхита – шалфей. Нужно взять эмалированную кастрюлю без трещины эмали, налить в нее стакан молока и положить туда 1 столовую ложку без верха мелко накрошенного шалфея. Смесь подвергнуть кипячению, накрыв кастрюлю блюдцем или тарелкой, но ни в коем случае ничем металлическим. Вскипятив, процедить молоко, а шалфей выбросить. Затем это молоко подогреть вновь, закрыть кастрюлю тарелочкой, пить лекарство как можно более горячим, но не обжигая губы и горло. Это нужно делать только перед отходом ко сну на ночь. И после приема лекарства не ходить из комнаты в комнату, следить, чтобы не было сквозняков. Далее. Мать и мачеха. Листья. 5 грамм. Черная бузина цветы. 5 грамм. Насчет бузины можно отравиться. Спарыш трава. 5 грамм. Эту смесь заварить 1 стаканом кипятка, укутать, настоять 1 час и пить как чай в 3 раза в день. Это посоветуйтесь с врачом. Очень хороша русская баня с духом эвкалипта и мяты. Можете сушеные мяты кинуть в печь. Или покапать эвкалиптом, тоже очень хорошо помогает. Если у вас есть баня или вы за городом живете с печью. В доме таком русском. Или в хатке какой-нибудь украинской. Тоже можете, значит, помогает хорошо. Перемешайте кашицу из 5 лимонов с кожурой. Семена удалите из кашицы, из 4 головок чеснока. Залейте смесь 1 литром негорячей кипяченой воды и наставите в плотно закрытой, лучше непрозрачной посуде, в защищенном от света месте. Емкость периодически встряхивайте. Спустя 5-6 суток смесь процедите. Принимайте по 1 столовой ложке трижды в день за 20 минут до еды. Смесь оказывает рассасывающее действие, облегчает течение болезней легких и бронхов. Следующее. Приготовьте отвар из 2 столовых ложек измельченной кожуры мандарина в 300 мл воды. Всю жидкость следует выпить в течение дня после настаивания и фильтрования. Средство смягчает кашель и способствует отхаркиванию мокроты. Дальше что можно сделать? Приготовить кашицу из 3 лимонов с кожурой, семена удалить, 300 грамм сока алоэ, 500 грамм несоленого сливочного масла. Сливочное масло очень хорошо для горла, прям вот он смазывает. 20 ядер мелко измельченных грецких орехов, 500 грамм меда, это следующий рецепт, 200 грамм красного сладкого вина, например, Кагора. Принимайте, монахам тоже можно, принимайте по 1 столовой ложке 3 раза в день за полчаса до еды. Сейчас, астма. Астма – хроническое заболевание органов дыхания, при котором возникают приступы удушья. Они вызваны нарушением проходимости бронхов из-за спазмов мускулатуры мелких бронхов, отека слизистой оболочки и закупорки их вязким отделяемым. Относится к аллергическим заболеваниям. Чаще всего развивается на фоне бронхитов, бронхоэктазов, воспаления легких. В народной медицине есть очень действенный рецепт астматикам. Детям не давать. Нужно взять 150 грамм свежего тертого хрена, смешать с соком от 2-3 лимонов и принимать после еды по 0,5 чайной ложки утром и после обеда. После принятия этой смеси не пить воду или какие-либо напитки, не обращать внимания на слезоточение, настойчиво продолжать лечение. Но это кому лимон нельзя, тоже посоветуйтесь с врачом. Для успешной борьбы с астмой следует раз и навсегда стать вегетарианцем и адептом только сырой вегетарианской пищи. Доктор Уокер знает много случаев, когда астматики вылечивались при помощи сырой вегетарианской диеты, и пока они придерживались ее, астма их не беспокоила, но тяжело. Дальше есть еще рецепт. 40 головок семенного лука залить кипятком и подождать, пока они не станут мягкими. Затем воду слейте и потушите в 0,5 литра оливкового масла. Тушить до готовности, после чего размягчить до консистенции пюре. Принимать утром натощак и вечером по 1 столовой ложке. Далее. Уберите из рациона питания все виды молочных продуктов. Ежедневно по 0,5 чайной ложки 2 раза в день. Утром и после полудня принимайте смесь из 10 граммов натертого хрена, перемешанного с соком, выжатым из 3 лимонов. В течение 0,5 часа после приема лекарства ничего не ешьте, не пейте. Хрен должен быть свежим. Храните смесь в холодильниках. Дальше. Смешайте взятые в равных частях соки свеклы красной, редьки черной, репчатого лука, клюквы, лимона, листа алоэ, мед, сахарный песок, 96% спирт. Храните смесь в холодильнике. Принимайте по 2 столовые ложки 3 раза в день за 0,5 часа до еды. Смесь предотвращает обострение болезни, способствует улучшению функционального состояния органов дыхания. Еще рецепт. Возьмите 1 литр меда и сок из 10 лимонов.
Но это очень жестко, если у вас гастрит, и с желудком что-то нельзя. 10 лимонов и из 10 тертых головок чеснока. Все смешайте и оставьте на 1 неделю в плотно закрытой посуде. Это количество смеси рассчитано на 2 месяца приема. Эта смесь рекомендуется при астме, стенокардии, спазмах сосудов головного мозга, сердечных спазмах, одышке. Ну, все советуйтесь с врачом, потому что сейчас в наше время уже, я даже не знаю, тоже такая система жесткая, что 20 минут на одного пациента. Мне кажется, врачу мало. Иногда даже 20 минут на одного пациента. И там заполнять бумажки новые тоже придумали. Не знаю, конечно, куда катится медицина. Так, при влажном кашле, значит, тоже я говорю, это вы можете своим врачам рекомендовать, знакомым, потому что люди вылечивались реально вот по этим рецептам народной медицины. Они уже давно, с 90-х, даже раньше существуют. Люди вылечивались. Если нет денег, допустим, тоже на те же лекарственные препараты, можно какие-то травы, фитосборы попить тоже. При влажном кашле приготовить сок из семян горчицы или куркумы, или имбиря, или гвоздики, или кардамона с медом. Применять как лекарство для слизывания. Растирать грудь и спину солью с горчичным маслом до покраснения. Я вам говорила уже очень хорошо, барсучий жир, свиной жир, то есть вот это вот грудину натираете. Если у женщины грудь большая, под грудью, как бы сиськи сами не натирать. Я уже так вот русским языком простонародно говорю. Грудину именно, где легкие. То есть подняли вот одну грудь женскую, протерли там, потом вторую. И спину солью с горчичным маслом до покраснения. На грудь ставить лекарственные повязки, на шерстяную ткань. Тонким слоем намазать мед и сверху посыпать солью или имбирем или корицей. Наложить на грудь или на спину на ночь. Настой 1 столовой ложки иголок сосны с 1 щепоткой имбиря. Пить по 0,5 стакана 3 раза в день за 30 минут до еды. Сосновым вообще вот этим вот маслом эвкалиптовым, вот именно сосны очень хорошо дышать. Эвкалипт, сосна, вот это вот все, оно как бы помогает при бронхах, при легких заболеваниях, да, заболеваниях легких, то есть, простите, сухой кашель, при сухом кашле, значит, коклюши там, даже влажные теплые кисели из клюквы, смородины делать, яблочный лист заварить в кипятке и пить с 1 щепоткой имбиря по 1 стакану 2-3 раза в день. Делать примочки или припарки из семян горчицы, корицы, гвоздики на область груди. Пить теплое молоко с миндальным маслом или маслом гхи. Гхи. Такое растение с 1 щепоткой мускатного ореха. И вообще при кашле очень хорошо, значит, помогает яблоко. Туда, значит, сердцевину вырезаете и кладете кусочек ладана, запекаете, значит, запекаете в печке либо в духовке, достаете это яблоко. Сердцевину, значит, конечно, не едите с ладаном, а вот это вот все мякоть съедаете, тепленькую прям. А дальше тоже как бы от кашля. При болезнях горла, я уже говорила, очень помогает. Очень мерзкий, я бы сказала так, коктейль, настой такой. Стакан молока вы разогреваете прямо до кипения такого. Туда бросаете столовую ложку меда, столовую ложку масла обычного, который на бутерброды мажете, сливочного. И все это надо в теплом виде пить. Да, это мерзко, конечно, по вкусу, тяжело. Можно сахарку добавить. И вот это хорошо продирает горло прям. Горло. Причинами болезни горла могут быть инфекция, вызывающая боль, опухоль, а также пыль, дым, запой, разные аллергены, горячая пища. Вызывает болезнь горла стрептококковая инфекция, поэтому к врачу надо всегда ходить и мазки у лора брать. Значит, следует уменьшить сладкое, которое ослабляет тромбоциты, побольше чеснока, врага инфекции. И при коронавирусе тоже, при ковиде, очень хорошо. Чеснок, лук, он постоянно должен быть в вашем рационе. Я уже говорила, смотрите мои передачи, вот советуйте своим врачам. Я даю все бесплатно. Можете называть меня блаженной, как одна женщина сказала. Все бесплатно. Это действительно вот как бы препараты, которые людям помогли. Я не знаю, вполне вероятно, может быть, другому человеку они помогут, а может быть, и помогут. То есть, как бы, ну, вы не сбрасывайте со счетов. Просто кому-то помогает один небулайзер, кому-то помогут, как я говорила, мальчику, преподавателю из Англии, ему помогло виски с медом. Ну, это, конечно, детям не подходит, но кому-то помогли другие препараты, вот как на московском сайте фарминдустрии я вам показывала.
Так, при осиплости голоса, свистящем дыхании, запахе изо рта, кровоточивости десен, поле при глотании в калмыцкой народной медицине широко используют шелуху лука с чесноком для ингаляции. То есть лук с чесноком они заливают водичкой, да, 1 к 1, варят и вдыхают. Так, дальше. Первое. Лук и чеснок используют в отваре с медом 1 к 2 или 2 к 1. Или из 2 частей печеного лука. 1 часть тертого мыла. Также делают компресс, натирая смесью шерстяную тряпочку, натирают, обматывают горло при фронтите. Второе. Морковь. Морковь вообще незаменима, я говорю, это очень хороший продукт. Тоже в рационе должен быть постоянно, особенно у кого со зрением проблемы, с поджелудочной железой. 1 стакан сока с 3 чайными ложками меда. По 1 столовой ложке 3-6 раз медленно глотать. Бета-каротин улучшает иммунитет. Тоже при всех видах заболеваний. При ковиде морковь, вот я хочу сказать тоже, если кто-то там разрабатывает какие-то препараты, посмотрите, я говорю, это вот лук, чеснок, какие-то выжимки, морковь, может быть, что-то можно взять оттуда. Капуста, сок с медом 1 к 1 прогоняет хрипоту. Пойду как раз и сделаю сейчас. Спасибо всем за просмотр, ставьте лайки, пишите свои комментарии, подписывайтесь на наш канал, рекомендуйте также врачам. То есть все это для вас бесплатно, мы канал ведем. У нас даже рекламы даже не приносит как бы денег никаких. Это все благотворительность. Храни вас Господь, подписывайтесь на наш канал, пишите свои комментарии, письма. Все конфиденциально, если у вас какие-то проблемы, мы вас всегда поддержим.